Ну что, белый налив, думаю, он должен уже поспевать. Сейчас проверю. На балу яблоки. Непонятно. Тут сшибало или что? Да, видно, кто-то тут был. Яблоки посшибал. Чуть-чуть не дозрели. Ну что, ищем зрелых яблок. Белый налив, но они еще зеленые. Правда, люди уже попробовали. У нас 2 дня шел дождь, так что в лесу могут быть грибы. Ну, комары это, конечно, само собой. Но, может, еще и грибы найду. О, здесь кто-то уборкой занимался. Деревья упали или подрезал кто. Так, грибы. Может, еще не сезон. Здесь вот грузди могут быть. Подосиновики. О, какой-то гриб сидит. Наверное, несъедобный. Сейчас подойду поближе. Смотрю. Нет. Эх, несъедобный. Ну-ка, дай-ка я тебя разгляжу. Нет, по-моему, несъедобный. Нет, если сомневаюсь, лучше не брать. Еще поищу. Так. Ой, наступила. Они тоже несъедобные. Их тут много. Сыроежку нашла. Там еще одна. Чуть-чуть подальше еще одна. 4 сыроежки. И пока сыроежечки спрятались.